Первая протопочка печки от Якова Александровича. Чую, аппарат вообще серьезный. Сегодня купили дымоход. Пойдет дело. Это без камней. Нет там ничего. Да, чувствую вообще. Будет какой-то реактивная система какая-то. Вообще огонь. Все работает. Конвекция, тут все дела. Короче, лупит, вообще будь здоров. И вот эта самая тема. Хоп, раз, притухло. Хоп, побольше. Вообще. Огонь. Установка просто залпового огня.